Всероссийский конкурс юношеских исследовательских работ имени Вернадского является дистанционно-очной комплексной образовательной программой формы сетевого взаимодействия образовательных учреждений, учащихся учителей и ученых из разных регионов России и стран мира. Воспитанники художественного лицея Петропавловска принимают участие в конкурсе уже пятый год подряд. На этот раз стали победителями в номинации «Научный проект». Мы в этом году стали дважды дипломантами первой степени. Помимо этого, девочки были награждены грамотами за лучшую исследовательскую работу, за актуальные исследования, за сохранность памятников архитектуры. Дарья Труша, Алина Майер и Ольга Соловьева в первой секции исследовали памятники архитектуры Петропавловском, Во а второй готовили совместный проект с ребятами из Красноярска. Первый проект был лично наш, который мы начали еще делать с лета в городе Петропавловске. То есть в летней школе мы посещали довольно-таки много зданий. Мы ходили, исследовали, фотографировали. Ну, выделяли наиболее такие характерные, которые более похожи. Самое интересное знание это было кинотеатр «Заря». Его было крайне сложно выявить, потому что оно отделано современной плиткой. И что было раньше, это крайне сложно увидеть. Также интересное здание было... Ассамблея Дружбы Народов. Конкурс направлен на приобщение юношества к традициям российской научной школы, явившей миру великие открытия и достойные образцы гражданственности. Владимир Вернадский занимает особое место в русской мировой культуре, как создатель научно-философского обобщения учения о ноосфере, сфере человеческого разума и ее великой созидательной силе. В этом году в конкурсе приняли участие около двух тысяч человек из ближнего и дальнего зарубежья, Чехии, Литвы, Словакии, Индии. Лена Горбань, Аманжол Муртазин, Ирлан Калиев, parado